стих для мамы. Кого кричим, когда нам грустно? Кому бежим, когда болит? На чьих коленях засыпаем, когда в душе огонь горит? И кто придумал слово «мама»? Кто первый произнес его? Такое милое, родное, для каждого важнее всего. Но что такого в этом слове? Ты говоришь, и замирает дух. Немного светлого и одного, немного самых нежных рук. Ведь руки мамы, словно крылья, оберегают и хранят. От всех страданий вьюги боли, от всех невзгод и от утрат. Глаза же мамы — это небо, сияющее над землей. Ведь тем известно, где ты не был, она присмотрит за тобой. Неважно, что бы ни случилось, в какое время ни пришел, она утешит, приголубит и станет снова хорошо. И как бы сложно ни бывало, сколько б ночью не спала, своей улыбкой озаряла, всегда душа любви полна. Ты все поймешь и не осудишь, ты все простишь, прикрыв глаза, всегда обнимешь, поцелуешь, благословишь на все дела. Спасибо, мама, что терпела, всегда молчала и ждала, всегда все видела и знала, и тайны наши берегла. Прости же, мама, что порою нас невозможно выносить, что мало видимся с тобой, что нам всегда пора спешить.